Жилой комплекс Дмитровский парк, застройщик группа компании ПИК. Инфильтрация наружного воздуха на участке монтажного шва оконного блока в нижней четверти. Температура доходит до минус 5,5 градусов. Также требуется регулировка створок оконного блока. Створки не прижаты, есть продувание из-под уплотнителей. Инфильтрация наружного воздуха из-под ручек створок, а также инфильтрация наружного воздуха из-под штабиков.